Боже, какая красота к нам пришла. Здрасте. Здрасте. Так, и кто это к нам пришел? Как тебя зовут? Диана, мне 6 лет. Диана, у тебя такое красивое платье, такое красивое имя. Откуда ты к нам пришла? Из Днепропетровска. Чудесно. Расскажи, пожалуйста, немножко о себе. А кем бы ты хотела стать в будущем, когда вырастешь? Археологом. Кем? Мне очень нравится изучать динозавров, особенно их скелеты. Класс! Скажи мне, пожалуйста, здесь у меня написано, что ты любишь розовый цвет, мальчиков и деньги. Это правда? Ну, с розовым все понятно. Ладно, мальчиков. У тебя есть любимый мальчик? Куча. У меня в саду, еще и во дворе. И в саду, и во дворе. Ой, мальчики. Еще из другой группы мальчик. И из другой группы. А кто, он за тобой или ты за ним ухлёстываешь? Ну так, по-честному, между нами, девчонками. Мы обои за друг другом. Обои за друг другом. У него есть друг, который мешает все время мне с ним быть. А что ты косишься на дядю Влада? Ты уже его туда же, да, в кучу? Я смотрю, уже хочешь кучу так подтянуть. А какие тебе мальчики нравятся? Все. Вот так, дядя Влад. А такие, как дядя Игорь и дядя Влад? А что с ними делать? Вот именно. Мы в кучу не помещаемся. Не, ну... Да не, не, не. А небольшая, шо? Просто гурьбой всех люблю. Осталось выяснить, что за стихотворение ты нам сейчас прочитаешь. Называется «Ходит наша бабушка». Давай. Ходит наша бабушка, палочкой стуча. Говорю я бабушке, вызови врача. Выпьешь ты лекарство, будешь ты здорова. Если будет горько, ну что же тут такого? Ты потерпишь чуточку, а уедет врач. Мы с тобой на улице поиграем в мяч. Будем бегать, бабушка, прыгать высоко. Ну что же тут такого? Это так легко. Еще не конец. Не конец, не конец. Продолжай, продолжай. Да, просто надо мне под конец чуть-чуть сосредоточиться. Говорит мне бабушка, что мне доктора? Я не заболела, просто я стара. Просто очень старая, волосы седые. Где-то потеряла я годы молодые. Где-то за далекими, за лесами темными, за горой высокою, за водой глубокою. Как туда добраться, людям неизвестно. Говорю я бабушке, вспомни это место. Я туда поеду, поплыву, пойду. Годы молодые, я твои найду.